О, все, погнало. Давай, за тобой. Бля, не слышу. Нагретый? Да. А у меня нет. Я думал, одетый. Ой, что-то я...
вот там, смотри, что-то это дымится. А? Там, смотри, что дымится. Или пыль. Надо первый, наверное, ехать. У меня, короче, еще это. Я тебе рассказывал, вилку надо. Она сейчас не функционирует вообще. Да? Картошку начистить нельзя много. Давай тогда вот здесь вот так вот поедем, вот так потихонечку. Давай, Да что ж ты делать? А, трактора! Ого, нормально есть. Сейчас становимся. Блин, у него вилка сломана. Не очень это. Трактористы ездят. Ну давать нам могут. Жесть, все поля перепахали, вообще теперь неудобно ездить. Таким извилком ездим. Наверное, в пещеры поедем. Димас мне снимал видео. У него, если что, BSE 125, у меня тоже BSE 125 PH. Вот. Не знаю, слышно меня, не слышно? Надеюсь, слышно. Сейчас остановлюсь, прошусь. Это... Как мы проедем? Мы в пещеры? Да? Мы в пещеры едем? Вот поехали. А, не, мы сейчас туда. А? Поехали. Ох, дрить твою дивизию. А как тут собираешься переезжать? Что? А, там. Вот здесь, короче, это. Я тебе расскажу. Здесь, короче, мы ездили втроем, просто вот это, полуавтомат. Ну. О, да. Нет, тут колею это, переезжать вот здесь. А? Нет, я тут не буду, здесь вообще жесть. Я вот тут сейчас вот так перееду и там по колее проеду. Че, ты первый или я? Блин, хотел не намочиться. Еще думаю, поеду так, не намочусь. Давай попробуем. Окей. А? Газ не давай. Ну постарайся. Перевернуться можно. И это, весом вперед, понял? Да. Вот она, сила.
Давай я засниму. Блин, здесь очень звук крутой. Звук крутой, да. Приятный. Вообще налегке. Я трубку потерял, и меня, блядь, глаза. Вот это поле, где Дим Масленников проходил. Вот оно. Так, где он заход? А, дальше. Мусора столько, вот что за люди, а? О, машина. Ладно. Вот он заезд. Че, туда поедем? Блядь, стекло. Извиняюсь за мат. Просто не дай бог шину проколоть. Не очень-то и хотелось. Притормаживаем. А вот это место. Получше, чем Да. с борщевиками. Смотри, Z нарисовали. Вот на дереве. Ну здесь хотя бы мусор, слушай, почистили. Здесь хотя бы мусор почистили. Здесь пакет висел, я помню. Нет, и намусорили опять. О, что-то написано. А, Гу... тут Гуну... Нин. Тут... Бля, кто-то Как понять? Тут Нин Распода. Может не лазить типа туда? Может он затопил ее? Так там никого нет. Полезешь? Там ледянка. Слышь, ледянки у нас 800 рублей стоят. Полезешь? Не. Ух ты, ё-моё. Сейчас на большую горку поедем. Большую на Плетеней? Ну туда. Окей. Ты-то вроде не раз, да, не видел? Я съезжал с нее. Съезжал с нее? Да. Который еще на поле выводит, да, дорогу? Да. А когда ты... Ну, прошлым летом там еще много пыли было, помнишь? Ну, там дорогу интересная. Пойдешь? О. Эти стучат. Взятно? Ага. Сколько же мусора, ну. Отключи его. Ой, Ну, я в шлеме, если что. Но он ничего не дает. да, ну тут болото. На поле просто заезжаем обратно и все. А, ну тут вот. Ну, на поле, да, выводит? Ага. Нормально. Тапочек тебе не нужен? Тапочек заминированный. Вот кто уже идет. Не знаю. Тут прям стекло вот здесь вот лежит. Вот.
этому полю мы сейчас прокатимся. Слышь, не хочешь прокатиться? Вот прям по полю, вот так посередине. Да. А? Да не, она ровненькая прям. А? Туда? Да. Ну нет, теперь там поворот направо. Там туда скочки или это. Я туда еще ни разу не ездил, а то туда и туда. Ага. Ого. Пум-пум-пум-пум. Мне как будто... Нам туда? Окей. А, не, я вроде здесь ездил. Ой-ой-ой. Все, да. И что, мне тащить его до дома так? Ну все, походу, я приехал, он катался. Вот он прям. Ля, ну я же очень далеко уехал от дома. Мне тащить его вообще здесь не факт. И жарко еще, очень сильно. Пусть возвращается. Все. Ля, ну как так можно было? Ладно, сейчас посмотрим, что делать будем.